Всем привет! Сегодня хочу рассказать о событии, которое произошло в жизни моей совсем недавно. И связано оно с проблемой моего ребенка, который бесконечно кашлял. Мы пытались ее лечить, ездили, сдавали анализы, посещали разных врачей, разных специалистов. И по результатам этого всего оказалось, что она абсолютно здорова. Но этот симптом, кашель, он не уходил и проявлялся постоянно в течение дня и в первой половине ночи, пока сон у ребенка не очень глубокий. Никто не понимал, что происходит, что делать. И так случилось, что в один из дней я пожаловалась на это Сергею. Он мой хороший знакомый, я его уже давно знаю. И тут вот он говорит, эта проблема решается эфирно-энергетической терапией. Для меня это было совершенно новое слово. Я вообще супер скептик к подобным вещам, к психоанализам, гипнозам каким-то. И поэтому отнеслась так к этому странно, с настороженностью. И, конечно же, больше доверяю таким эмпирическим методам, медицине и так далее. Однако, учитывая то, что я этого человека давно знаю, я все-таки решила согласиться на эту авантюру тогда, как мне казалось. И мы с ним провели этот сеанс. И знаете что? О чудо! Ребенок на следующий день перестал кашлять. Суть этого метода заключается в том, что прорабатываются какие-то внутренние вопросы, непосредственно твои. А поскольку ребенок находится в поле мамы и очень сильно связан на всех этапах, на всех уровнях с мамой, то все вот эти внутренние тревоги, все внутренние почему, они передаются ребенку. И ребенок единственное, что может, это проявляться как-то физиологически этой проблемы. В частности, вот у нас это был кашель. И когда в процессе разговора с Сергеем, в процессе вот этой вот консультации мы все проговорили, и он мне объяснил, что ребенок в поле, что я очень сильно влияю на него, что мои эмоции, мои настроения, весь негатив, он накапливается в дочери. И поэтому пока не ответится на эти вопросы, почему, в чем же проблема вот этого вот всего, этот кашель, он будет продолжаться. И мне было достаточно одного сеанса для того, чтобы эта проблема решилась. Ребенок просто перестал кашлять. Необъяснимо, но факт. Возможно, это действительно работает, и скорее всего, что это так есть. Поэтому решать вопросы таким инструментом не обязательно только такого характера, про здоровье там, родных и близких. Это может быть все, что угодно. Любой вопрос «почему», который прорабатывается, который вас волнует и который значительно ухудшает качество вашей жизни, можно проработать на паручасовом сеансе. Выглядит это все как такая своеобразная медитация, которая успокаивает ум, дает возможность погрузиться в эту проблему и ее оценить со стороны, и ответить сам себе на вопрос, так в чем же проблема, в чем же дело. И Сергей очень грамотно ведет тебя через этот процесс, и вот получается результат. Поэтому я, как даже скептик, как человек медицины, хочу вам порекомендовать попробовать хотя бы раз, чтобы решить какие-то свои внутренние переживания, проблемы, которые портят вам жизнь.